Доброе утро! Сегодня я покажу вам упражнения для того, чтобы подтянуть живот. Если вы замечали, есть люди, у которых лишний вес не очень большой, но достаточно выпирающий живот. Это последствия сидячей работы, также у женщин после беременности. Когда человек сидит, у него атрофируются мышцы брюшного пресса, и внутренние органы, получается, как бы висят в мешке тем самым нарушается их функция также после беременности во время беременности э, атрофируются мышцы брюшного пресса для защиты плода и после беременности к сожалению автоматически они не включаются поэтому я вам покажу упражнение, чтобы можно более быстро подтянуть живот э, единственное замечание э, кормящим мамам не форсировать события, работать аккуратно, чтобы не вызвать крипатуру, чтобы продукты распада не попали в молоко. Ничего опасного, но лишнее тоже не нужно. Мы ложимся. Ноги можно зафиксировать за опорой. Для начала, если вам будет тяжело, можно поставить повыше. Руки за голову или перед собой. Если берете за голову не держите себя за шею, чтобы не делать резких движений. Плавненько, втягивая живот, скручиваемся. Полностью подниматься не обязательно. В момент, когда вы скручиваетесь, старайтесь поясницу вдавить в пол. И дышим. Следующее упражнение мы также выполняем с позиции лежа. Ложимся, руки вдоль корпуса, жестко прижаты к полу и поднимаем ноги. Для начала можно сгибать в коленках, втягиваем живот, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох. Для усложнения можем поднимать прямые ноги, но ноги не должны быть жесткие в колене. Коленка должно быть немножечко расслаблена. Носочек натянут на себя. И поехали. И в дальнейшем, если и это вам будет легко, делаем, переходим на березку, с, пресс с выходом на березку. движение выполняем плавно, подконтрольно и очень внимательно слушаем пресс. Без вас он работать не будет, контролируйте его. Сейчас я вам покажу еще упражнение, которое называется скручивание лежа на боку. В этом упражнении задействованы еще и косые мышцы брюшного пресса. Ложимся на бок. Прямая рука нижняя эта рука будет служить вам опорной, она будет немножечко вам помогать. Вторая рука за голову. Ваша задача верхним локтем коснуться коленки ноги, которая находится внизу, то бишь противоположная. Итак, вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох. Жестко упираетесь рукой, и помогаете приподнять корпус. Это упражнение также выполняется с позиции лежа. Это разновидность упражнения книжка. Ее можно выполнять как на лавке, так и на полу. Упираетесь руками в пол. Руки немножечко расслаблены в локтях, чтобы не было жесткой опоры. Ваша задача подтянуть к груди коленки. Итак, начинаем. Вдох, Выдох, вдох, выдох. Если этот вариа вариант будет вам достаточно легко, мы тогда убираем руки с опоры и помогаем немножечко руками. Вдох, выдох, вдох, выдох. Итак, на сегодня все. Будьте здоровы и красивы. До следующих передач.